Подвержен нападению работников спецслужб, службы внешнего, службы внешнего наблюдения. Вот. Возвращался, возвращался из кафе домой. В районе 11 часов ко мне подошло два человека, которые взяли меня под руку и сказали, начнем с себя, а потом и девкам достанется буквально что-то такое. Дальше ничего не помню. Последовали тяжелые удары какими-то предметами по голове. Почему вы уважаете, что это были спиробитники? Потому что этих людей я вижу каждый день. Они, они ведут наблюдение за Глянцевым, они меняются. В частности, им не понравилось то, что мы их в последнее время начали обнаруживать, начали их раскрывать. И вот в приступе ярости они совершили этот поступок. Вы можете их впизнать, если нужно? Скорее коллективно, чем персонально. Вот если мы представим себе 20 из них в целом, кто эти тут, я могу узнать. Но кто нападал из них, я задрунюсь. Вот вы сказали, что вы, так это раскрыли их там, чи замысла. Вот, да, что це було? Да. это было? Это было утрадиционное усиление давления на активистов ввиду приезда, ввиду планирующегося мероприятия дня празднования Крещения Руси и, и соответственно тех полусумасшедших гостей, которые сюда планируют к нам ехать, такие как Путин, такие как Лукашенко, такие как Гудяев. Всякий раз, примерно за месяц до мероприятия, на всех активистов, и на нас в том числе, начинаются, начинаются стандартные профилактические меры. Как далеко они заходят, зависит от того, какой, что, какую информацию они в, виду, в рамках этой профилактической меры получают. Если, если они получают информацию, что активисты готовят какие-то протесты, они, они всячески стараются это, это, это пресечь, в том числе и таким образом, как произошло со мной. таки відбудеться? Я всего лишь помогаю побить им да, роль э, в этом. Это скорее и е вопрос, как я говорю, я снова скажу, потому что на такие вопросы мы не отвечаем. Значит, мы ничего не провели. Вот продукт раскрытых планов о подготовке чего-либо. Поэтому никаких заявлений перед собой мы делать, разумеется, не можем. Несмотря на всю заведомо бесперспективность судебной тяжбы по отношению к службе безопасности, мы тем не менее проводим, проведем такой эксперимент, и сегодня написал заявление, и будет, и будет расследоваться дело в нападении.